Привет YouTube. С вами Сергей Декоров. Сейчас мы находимся э, в моей усадьбе. Погодка, правда, не нелетная, идет дождь. Прохладно, ну ничего, это не страшно. Э, сегодня я вам хочу показать видео э, о моем бочонке, который сделан из цельного дерева. В принципе фото отчет я уже вам показывал есть на моем канале но как говорится фото это не видео конечно на нем не все видно вот достанем мой бочоночек вот такой бочонок так сейчас я перемещусь наверное в другую сторону вот такой бочоночек Это плакучая ива полностью материал. Он отшлифован, э, прорезаны такие вот продольные канавки. Это я шприцом катал краску э, туда наносила черную, просто создать э, визуально вид настоящего бочоночка. Ну, он, конечно, кривой. Э, прикол в том, э, вернее, вся суть в том, что в середине находится пластиковая баклажка емкостью 3 литра. То есть дерево это только оболочка. Оно не несет никакой там герметической нагрузки. То есть водой не контактирует. Сейчас я вам вот покажу, как он работает. Где у меня стакан, обычный вот разгромленный стакан. Вот так. Здесь клапан для удаления вакуума. И вот так. Обычная вода здесь залита в данный момент. Вот перекрываем краник. Вот и все. Краник тоже обычный. Латунный. Он просто обмотан. Так же, как и все здесь. Привет. Так же как и все здесь э, обмотано обы, обыкновенной вот нитью. Это веревка длинная это нить, просто чтобы убрать максимум металлические части. Ну, пришлось рукоятку, конечно, оставить. Обмотано и приклеена пред, Предварительно промазано клеем и обмотано. Вот так. Вот видите, чистая вода. Обыкновенная чистая вода использовать такой бочонок можно, не знаю, конечно лучше под вино или под пиво. Под пиво, в принципе, пробовал, это не очень практично. Заливать туда пиво, оно теряет свои свойства, углекислота быстро убегает из него. Так, вот сейчас я вам покажу вид вот такой вверху. Это тоже с дерева такой пятачок пятачок и здесь в клапан вот вкручен тоже вон пластиковый обыкновенный в сантехмаркете покупал тоже проклеено и обмотано нитью такие вставочки с дерева на гвоздиках тут тоже в прорези красочкой вот промазаны это все уплотнил нитью потому что вы вырезать идеально не удалось это все с пня бензопилой убирал сердцевинку. Ну, и здесь вот такая веревочка вот, на саморезиках обыкновенных. Ну и здесь э, решил еще украсить патриотической такой надписью украинской казацкому роду ⁇ Нема по переводу ну, ⁇ Вот видите. Такая фраза, что ли, предложение. Вот. В середине секрета особого тоже нет. Сейчас я закручу клапан, развернем его, вот так. И вот сейчас я вам покажу. Здесь такие нехитрые примитивные, я бы сказал, фиксаторы с металлических пластин. Крышка так в одну сторону выдавливаем. Вот, видите? Есть обы обыкновенная баклага. Тут э колено латунное, колено вот на хомутах все. Э герметиком уплотнено. шланочка обыкновенная, силиконовая. И сюда вы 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 выводится вот краник вот такой. Крышечка вот откручивается. Сюда заливается жидкость. Потом переворачиваем. Ну, я решил так не знаю, может что-то кто-то умеет лучше, более рациональный. Ну, баклажечка так, она так не сильно тут фиксируется, Ну этот пятачок ее подпирает еще. Ну, она так более-менее туго сюда заходит. В принципе, до недавнего времени он был герметичен, этот бочонок. Не знаю, что с ним случилось. Может, где-то я неплотно уплотнил герметиком не зажал все на гаечках снизу клапан на гаечках пластиковый здесь на металлические гаечки уплотнено предварительно герметиком ну вода обыкновенная пить ее тоже можно жидкость может что-то где-то неправильно сделал с гидравликой постоянно у меня проблемы ну сам факт что декоративная конструкция в принципе интересно не знаю может кому интересно может кому нет ну вот так получилось у меня вот так она ставится плотненько и мы такие зажимчики с поворотом фиксируется это все дело вот так такая ручка видите чуть-чуть где-то вода течет ну это дерево здесь не причем где-то что-то потеряла герметичность. Вот такой вид моего бочонка. Вот видите, вода опять протекает. Ну, в принципе, если сделать это более качественно, то течь, я думаю, не будет. Ну, в принципе, все. Давайте я, может, еще крупным планом вам покажу как это все выглядит вблизи ну, вот так вот такой экран Приблизительно так это все выглядит вверх, вот низ, вот так низ, вот если сейчас открутить вверху этот клапан, чуть-чуть опустить и краник. Вот видите, жидкость уходит. Ну, конечно, может не очень практично, но здесь на практику акцента как такового нет. В основном это на эксклюзив. Такие оригинальные вещи, в принципе. Думаю, не каждый день можно увидеть. Вот, в принципе, все. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Будем что-то работать, будем как-то работать, что-то делать интересное. Всем удачи, занимайтесь любимым делом. Всем до свидания. Пока.